Что я выбираю для легкого дыхания, особенно в сезон простуд, ОРВИ? Вот такой, друзья, фитосиропчик на основе яблочного сока, полученного из яблок, выращенных в садах Узбекистана. При кашле, особенно затяжном, муж пьет также. Здесь, друзья, 5 трав: алтей, солодка, эхиноцея, математика, чебрец, само за себя говорит. Здесь также мох исландский, северный целитель, легочный мох, содержит витамины С, В12, минералы железа, медь, цинк. Делает его союзником, такое содержание союзником иммунитета. Из-за него в том числе мне приглянулся этот сиропчик. Ну и прополис, который поддерживает ослабленный организм. Очень важный момент. Он сладенький, без сахара, поэтому быстрый эффект. А как известно, сахар кормит патогенную микрофлору, в которой развиваются паразиты. Я раньше брала аптечные, солодку, там экстракт, алтей, там сахар, сами понимаете. Эффект был, но очень слабенький, ну и не сразу. Для всей семьи можно, и деткам, и взрослым. Более подробнее о продукции в моем закрытом клубе здоровых и красивых. Пишите в личные сообщения, добавлю вас. А я сейчас попробую, покажу вам этот сиропчик. Смотрите. Вкусненько. С кислиночкой такой. Вот такой.